Кружите, все снегом заметите. В одной стране жил-был дровосек. Однажды в очень сильную югу пошел он с кому на Рождества за дровами. Как же холод! И метель разыгралась! <свят> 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 Что это подъем? Дома ждала жена. Дети, спите, такой ужасный холод, как бы не займешь мой русский. Слава Богу, я так за тебя волновалась. Я кое-что нашел в лесу и хочу, чтобы ты об этом позаботилась. Замечательно, у нас так многого не хватает в доме. Ну что это такое, а? Что ты принес этого подкидыша? Разве тебя мало наших детей? Я нашел его в лесу. Не знаю, что бы с ним было, если бы я пришел за час позже с этого. Он бы с тебя Разве ты не знаешь, что нашим детям не хватает хлеба? А ты хочешь, чтобы мы этого ребенка прокормили? Вот что мы и чекопи, и нас не оставим. Мама, у -у -у. Птич, что ты говоришь? Ты так не будешь держать дверь от меня, пока ребенок не будет? В этой сердце никогда не будет тепло. Также не нашлось места в агенту Христу, в теплых домах. У всех были свои законы. Пойдите, так мальчик стал жить в семье доброго дровосека. Его назвали Людвигом. Он рос вместе с детьми дровосека. Вместе они сидели за обеденным столом и вместе играли на улице. Только с годами он все больше и больше хвастался своими богатыми родителями и душа его становилась все твердее. Прошло много лет. Давай, абсолютно подавим! Бит, пошли с нами смертные бит! Но вот еще, чтобы я с вами ваш диверсионные игры играл, забыли кто вы. А кто я. У меня были богатые и знатные родители. Не то, что важно. Давайте прогоним ее. почему ты трогаешь эту беззащитную нижнюю? Что она вам сделала? Я же пожалел, когда нашел тебя в лесу. Любик, что с тобой случилось? Почему ты такой заношенный, хвастливый, завистливый? Ай-яй-яй. Уходи. Здравствуйте, девочка. Мир вашему дому. Здравствуйте, Девочка, не дашь ли ты мне попить? Ну, конечно, может быть за Нет, спасибо. Спасибо, моя хорошая. Вы добрых людей. А что это привело вас к нам? Я ищу своего сына. Много лет назад <соединительное> я спрятала его под дверью. За что-то в А когда вернулась, его нигде не было. Плащ? Какой плащ? Он был такой красный, сбаков моих картой. Люди, люди, это он! Он чего-то нас! Пап! Подождите, сколько лет сейчас Это он, Да, да, это он! Отец я нашел его в лесу! Подождите! Это не ваш плач? Да, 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 сынок, это ты! Очень давно, памятный тот день, В тот день был снегопад, и в тень. И в этот день у меня родился сын. Он был так и так красив. Однажды она в лесу на нас напали разбой. Я закуталась на плащ и спрятала под ель. Когда приспела помощь, я вернулась к нему, и его нигде не было. Нет ни с тех пор покоя. Я обошла весь свет окна, надежде сына найти, но нигде найти не могла не знала, куда пойти. И вот сегодня счастливый день, я сыр, я его нашла. Мой сыночек, как он красив, как похож на него. Позовите его, на него погляжу, он сразу меня поймет. Я его так люблю. Жалкая нищенка, ты мне хочешь соврать. Уходи, убирайся, уродлива ты. Я же очень красив. Мне неприятны твои черты и слезы в глазах твоих. Уходи, убирайся. Сынок мой, в лесу я тебя потеряла. Спустя столько лет я, наш... я узнала тебя. Ты знал, как я долго страдала, когда все эти годы искала тебя. В этот день не забуду я, когда на свет появился у меня. Пойдем же со мной, дорогой дитя. Нет, ты слишком омерзительно. Я лечу посылать гадюху или жабу, чем тебя. Все будут уважать его как сынка богатых родителей. Но получилось не так. Анеда со слезами рассказала о том, что сделала других, И скоро вся деревня уже знала, что он совсем не сын богачей, и что он прогнал свою мать. Людби, пошли с нами, кончай играть. Играйте сами, это недостойное занятие. Недостойное, недостойное. Сам все нищенки, а еще это не ее сын, она самозванка. Я по я знаю, я сам сын нищенки, а еще задаюсь. Да. Я, я вам докажу я найду своих настоящих родителей. Вы увидите. И Людвиг ушел из дома в надежде найти своих богатых родителей. По этой накидке родители сразу знают меня. Вот ты где, это ты во всем виновата, самозванка. Ну что же мне делать? Я же в самом деле твоя мама. Покажи мне свой плечо. Там должна быть родинка, я ее помню. Я тебе покажу, сын, родинка. Что-то случилось с лицом Людмила. Его лицо стало таким же страшным, как и его душа. Но сам он этого еще не понял. И совсем не важно, богаты ли они или нет. И вообще, сегодня у тебя есть все, а завтра ничего. Вот и я была когда-то богатой, а случилась беда. Сгорел дом и склад, и вот теперь я нищая, да и к тому же коллега. Но я не унываю, рожденный в эти дни был и сам в семьи. Да, жаль не вас не видеть. Это надо ждать. Что... Но вы не унывайте, вы привыкли. Я не так уж несчастлива, как кажется. Это почему? Рожденный в эти дни обещал мне чудесный город. Этот город на небе. Там нет страданий, болезней, слёз. Даже если здесь я не увижу даже лучшего света, то там я буду буду видеть как все и вижу того, кто помогал мне здесь. Это помогает мне не отчаиваться. Рожденный в эти дни. Да, ведь скоро Рождество. Эх, надо было похоже и в дом уйти. Ну ладно, что он Почему-то слова о Христе и его Рождестве смягчили душу друг Людвига. Ему впервые за долгое время захотелось сделать что-то доброе. Рождество. Здравствуйте, вы не видите? Мальчика лет десяти. Я вообще ничего не вижу, но тут пробегал какой-то мальчик и сказал, что богатых родителей. Он дал мне пощупать какой-то богатый плащ. Да, да, это Людвиг, это он. Давайте я вас провожу. Людвиг еще не понял, что случилось с его лицом. Но вскоре ему пришлось узнать о том, что он стал страшилище. Людвиг посмотрел на свое отражение и за большого лужи. Нет! Люди стали сторониться Людвига. Некоторые били его и прогоняли камнями. Здравствуй, добрый человек! Здравствуйте! Что с тобой, мальчик? Я стал уродом понимаете, а родителей. И Людвиг рассказал доб... доброму старику всю свою историю. Хотя лицо его было страшно, но душа стала немного исцеляться. И в разговоре со стариком люди понял, что прогнал свою настоящую маму. Да, вы правы. Как же я ее обидел. Нужно обязательно ее найти, попросить прощения. Да, это правильно, сынок. Ну что, пойдем ко мне, передохнешь. Я живу Нужно найти. Пусть Бог хранит тебя. Скоро ночь. Но срочно идти на Сможет Может быть пустынь. Что у нас случилось? На кого я стал похож? Ведь недавно был с собой хорош. Стал похож на жабу. Погнался чешуей. Это наказание. Это грех мой, я обидел маму, я прогнал ее, и тебя тревожно на сердце моем. Он сгордился дерзко, что с собой хорош, а теперь я мерзок, гадок и тревож. Так людям стало ясно, что надо не только понять, что сделал зло, но и постараться исправить его последствия. Ну как я его умусь это видел? Я же летать не могу. Твой мальчик, сломал мне кровь. Как смеет. И люди решили, что если у него будет дом, то возьмет он себе зайца птичку. Можно у вас переночевать? А то мне негде. Зачем? Мальчика, что с твоим лицом? Понимаете, я продала свою мать. За это я наказан. Ничего. Однажды меня тоже продал мой сын. Но я его простила. Может быть, он когда-то и одумается. Вас? Сын? Он случайно не дал вас камнями? Ну а куда ты знаешь? Мама, прости меня. Мама, сын был не таким. Это твой плащ, мама. Да, сынок. Мама, ну не надо. Я не достоин. Ничего, я тебя простила. Я тебя люблю, как прежде. Ничего, мама. Теперь у тебя есть я. Что там? Мама, мама, это моя, это моя сестра. Я жил не в доме. Люди! А Даже кто ты еще Мама, это зверушки, которых я обидел. Можно не будет жить -а. у нас? «Конечно, захотите!» это а позови!» «А почему я?» «Ну, они могут меня не узнать и испугаться!» «А, хорошо!» «Идите с нами!» Так встретились наши герои. Люди рассказал, как, они, как он превратился в страшилище, и как лицо его снова стало нормальным. Домой возвращаться было уже совсем поздно. Они решили отправиться домой завтра. А пока все вместе сели за праздничный ужин. Я стал другим совсем. Вы можете жить у нас? Вы хотите жить с нами? Да, хотим! А ведь сегодня Рождество. Уже, наверное, остальные входят. С Рождеством поздравляю. Серковь шахала в дорогу, посетила мудреца. На нашу землю, на Україну Зійшли із неба дари великі, щоб тявило в обічні віки. О сході, о віця, твої саєка, щоб сухи на родича, дитя в дика, та не сухни на родичах